Hyundai Solaris Restyle 2014 года выпуска, 2 года автомобилю, 40 тысяч пробег. Немножко подбешивает вот этот вот скрип подлокотника, особенно в выдвинутом состоянии. Ну, как выяснилось, скрипит именно вот эта вот часть, крышка съемная. Сам подлокотник не скрипит. Вот сейчас будем с этим бороться. Для этого нам надо будет выкрутить вот эти вот саморезики. Вот их 6 штук. 2 внизу, 2 посередине и 2 наверху. После того, как они выкручены, нам надо снять вот эту нижнюю крышку. Она снимается очень просто. Далее следует открутить вот эти 2 самореза. После того, как их выкрутили, надо будет отверточкой поддеть с двух сторон вот эту вот пластмасску. Так, вот мы ее вытащили. Так вот она стояла. И теперь мы можем уже снять верхнюю часть подлокотника. Отсоединить. Вот так вот он соединился у нас. Здесь вот видно, что есть шумка. Она как-то так фрагментарно как-то сделано. То есть где-то есть, где-то нету. Тут не все же думается, что надо эту всю сторону проклеивать. То есть по всему периметру. И также вот крышку будем разбирать, саму крышечку, потому что она поскрипывает. Это как одной рукой, я не знаю, можно показать, нет? Ну, скрип там есть. Ну, есть он, да, внутри тоже. Тоже буду сейчас ее разбирать и смотреть, что там можно сделать. Открутив 6 саморезов, я увидел, что в принципе здесь скрипеть особо нечего, кроме самих мест крепления. Вот, то есть получается вот это вот в этом месте, наверное, и скрипит. Скрипит тут не сильно, скрип явно идет не отсюда основной, но тем не менее, я думаю, что я маленькие кружочки вырежу из войлока, приложу их сюда и через них прикручу, чтобы пластик не соприкасался с пластиком, чтобы был через войлок все это. Вырезал 6 таких вот кругляшей и буду сейчас их ставить на место, закручивать, и все, верхняя крышка будет готова. Ну, примерно вот примерно таким образом получилось. То есть вот они уже вот так вот вставлены, чтобы с дырочкой были. Ну все, верхняя крышка готова, абсолютно никаких скрипов нет. Я вот сейчас даже 2 руками нажимал. У меня сейчас одна рука занята, я это, естественно, сделать не могу. Ну, поверьте, никаких скрипов нет. Войлок делает свое дело. Может вот здесь скрипеть. Ну, по всему периметру, в принципе, точки соприкосновения. Вот они получаются у нас вот здесь вот. То есть вот весь периметр. Вот этой шумки явно не хватает. Здесь ее очень мало. Не знаю, видно ее, нет? Да, видно. Должно быть видно. И в местах крепления саморезов. Тоже сюда ставлю войлок. По периметру я пройдусь двусторонней клейкой лентой. Купил за 130 рублей предварительно. Вот она такая на тканевой основе. Она клейкая вот лента. Так вот все это обклеилось в итоге. То есть вот по этой стороне полностью она закрыта, потому что она здесь будет соприкасаться вот с этой вот стороной. Не знаю, насколько сильно это шумело, но раз уж разобрал, надо сделать. То есть вот теперь вот такой вот на ленте теперь это все. Ну, некрасиво, но это все равно это не видно. Это все будет скрыто. Я думаю, что хуже не будет, если с ней. Вот немножко липкая. Ничего, вроде нормально. Ну, посмотрим в сборе, как что будет. Сначала мы ставим обратно эту пластмасску. Она фиксирует в этом положении, в дальнем, подлокотник. Потом вставляем уже нижнюю крышечку аккуратненько. Так как мы будем
крепить ее в вертикальном положении, и войлок сюда ставить будет трудно, я сначала, значит, отрезаю кусочек войлока, делаю в нем дырку. Так, видно, не видно, не знаю. И вот таким образом вставляю. То есть с этой стороны саморез уже стоит, и он на войлоке как бы держится. И войлок на саморезе заодно держится. Сейчас все 6 штук ставлю и сюда на место буду прикручивать. Ну все, готово у меня к сбору. Вот так вот все это у меня выглядит. Никуда они сейчас не денутся. То есть просто вставляй, попадай и закручивай. Сейчас язычок самое главное попасть. Вот этот нижний язычок, который вот сюда вот попадает, должен попасть. Все, подлокотник на месте, собран. Я уже проехался, попробовал на неровной дороге как раз таки. То есть ничего, звуков нету. Единственный вот момент остался, это вот этот вот язычок, который фиксирует его в закрытом положении. Вот он немножко поскрипывает. То есть вот когда руку кладешь, ну локоть на подлокотник, происходит вот этот звук. Вот, не знаю, не очень сейчас слышно. Ну, короче, ерунда. Когда рука уже здесь, на месте, то все. Уже никаких скрипов, ничего такого нету. То есть, в принципе, миссия выполнена. По факту у меня получилось то, что немножко торчит эта лента. Я ее, не знаю, или карточкой, или чем-нибудь еще, может быть, со временем. Время будет, уберу. Вот. Я доволен результатом.